Приветствуем наших подписчиков и гостей нашего канала. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня с вами мы поделимся уникальными практиками, которые вы можете использовать в своей жизни. Первое – это практика в том случае вам нужна, если вы чувствуете, что как-то вам нехорошо, вас как будто подменили, вас все раздражает, вам все не нравится. Простая практика, которая поможет вам. Далее, друзья, следующая практика, которой мы поделимся, если у вас боли в ногах. Именно таким образом через яйцо вы сможете переложить свои боли на яйцо. Древние ритуалы исцеления, который всем поможет. Ну и далее мы поделимся о том, как вы можете защититься от сглаза. Обращаем ваше внимание, мы установим тайм-коды. Вы можете нажать только на тот тайм-код, который действительно для вас важен или интересен. Ну что, давайте вместе с вами начинать. У каждого из нас бывают определенные трудности, проблемы, и многие люди не знают, как с ними справляться. И вот эти вот простые определенные практики мы с вами сегодня проговорим. Итак, первая, друзья, практика, о которой пойдет речь, она заключается в том, что если вы вдруг заметили, что вы себя как-то чувствуете не так, вот все идет не так, как будто вы не своя, как будто вас подменили. Знаете, вот вы не чувствуете себя, что вы в своей тарелке, ходите сама не своя. И вы знаете, это ощущения могут быть признаками того, что ваша энергетика сбилась, и вам нужно восстановить баланс. Конечно же, существуют различные практики, обряды, ритуалы, которые вот помогут вам справиться с таким состоянием. И одним из таких вот практик это ритуал с платьем, с тапками, и это поможет вам в жизни. И обязательно вы должны понимать и то, что перед тем, как перейти к этой практике, вам нужно понять для себя, что же может вызвать ощущение подмены. Например, вы могли быть подвержены негативной энергетике или даже энергетическому вампиризму. То есть вы могли с кем-то пообщаться, вас кто-то мог криво посмотреть, возможно, на работе возникли какие-то ситуации, и все, вы знаете, это очень сильно влияет. Далее, это может быть стресс, это может быть тревога, это могут быть какие-то эмоциональные потрясения, все это может, запомните, выбивать человека из равновесия. Далее, потеря внутреннего баланса. То есть у вас нет времени на отдых, на релакс. И это что может привести? Это может привести к ощущению потерянности. Поэтому, чтобы этого не было, вот прямо если вы чувствуете хоть что-то не так, обязательно начинайте проводить эту практику. Итак, как мы ее будем проводить? Во-первых, найдите платье, которое вы можете легко надеть задом наперед, и тапки, которые можно легко будет перепутать. Далее убедитесь, что комната, в которой вы будете проводить данную практику, тихая и свободна от посторонних. Желательно, чтобы это была ваша спальня или та комната, например, где вы отдыхаете. Как мы сами будем проводить практику? Итак, наденьте платье задом наперед. Это должно быть главное чистое платье. Оно может быть у вас какое-то старенькое платье, которое, возможно, вы не носите по каким-то причинам. И вот это, когда вы наденете это платье, вы тем самым перевернете вашу текущую энергетическую ситуацию и как бы начнете с чистого листа. Но это еще не все. Следующий шаг, который поможет вам сбить установившийся энергетический паттерн, это обуть тапки не на ту ногу, то есть сделать все наоборот. После того, как вы надели платье, после того, как вы одели свои тапки, далее вам нужно сделать 6 кругов против часовой стрелки в вашей комнате, где вы отдыхаете. Это очень важно. Почему именно надо сделать 6 кругов сначала против часовой стрелки? Это поможет вам размотать негативную энергию и очистить ваше пространство. После этого вы должны сделать уже 6 кругов по часовой стрелке. Почему? Дело в том, что именно эти круги помогут вам зарядить пространство позитивной энергией и восстановить баланс. Когда вы будете обходить круги по своей комнате, нужно говорить следующие слова. Что ушло, то вернется, что скрылось,
то найдется. Я свою силу обрету, к себе самой я вновь приду. Произносите эти слова, вы можете написать их на листочке, переписать и обязательно проговаривайте. Почему именно делать нужно круговые движения? Дело в том, что именно круговые движения помогут вам активировать и перераспределить энергию в вашем теле и в пространстве. Именно круги, которые вы сделаете против часовой стрелки, будут способствовать вашему очищению, а круги уже по часовой стрелке, они зарядят вас позитивной энергией. Кроме того, надев платье задом наперед и обувая тапки не на ту ногу, вы таким образом нарушаете свой обычный порядок действий, и это помогает вашему разуму и вашему телу перезагрузиться. Очень важно, чтобы в этот момент вы чувствовали себя свободно. Бывает так, что люди, когда наденут наперед платье, когда надевают неправильно тапки, вот в момент проведения этой практики вы можете где-то чувствовать себя дискомфортно, неуверенно. Вот так поступать нельзя. Представьте, что вы самая красивая в этот момент, что вы самая счастливая, что вы привлекаете в свой дом, в свою жизнь изобилие, достаток, благополучие. Кроме того, вам нужно поймать и то, что так быстрее вы уберете вот любой негатив. Может быть такая ситуация, что во время проведения практики вам кто-то будет мешать. Это могут быть ваши любимые животные, тот же попугай, ваша кошечка, или начнут вам названивать на телефон с какими-то предложениями и так далее. То есть на время проведения этой практики обязательно все отключите и никому не позволяйте, чтобы вас беспокоили. После того, как провели эту практику, присядьте в спокойное место, посидите, возможно, подумайте о чем-то, возможно, вам нужно послушать какую-то музыку, у каждого это будет свое. После этого снимите тапки, снимите ваше платье, пойдите искупайтесь, обязательно помойте ваши волосы и оденьте уже новое или платье, или новый костюм, именно чистый. А то, что было, обязательно платье отправьте в стирку, а тапочки используйте по своему обычному назначению. Вот такая, друзья, простая практика, но она поможет вам стабилизировать энергию. Следующая, друзья, практика, о которой мы хотим с вами поговорить, это, друзья, практика, с помощью которой вы можете переложить ножные боли через яйца. Практика вот простая, вот знаете, вот любой человек ее может провести. Главное, чтобы вы ее внимательно прослушали и сделали. Вы знаете, что боли в ногах могут быть вызваны множеством факторов. Это может быть и усталость, это могут быть травмы, это могут быть хронические заболевания или даже энергетические блоки. И существуют определенные методы для облегчения болей. И вот один из таких, о которых мы далее поговорим, это переклад болей через яйцо. Почему именно через яйцо? Дело в том, что яйцо абсорбирует негативную энергию, боль, а затем нейтрализует ее. Как мы с вами ее будем проводить? Вы знаете о том, что использование яиц в лечебных и очищающих ритуалах имеет глубокие корни в народных традициях многих культур. Яйцо само по себе нас символизирует что? Жизнь, возрождение, и оно, как мы уже сказали ранее, считается мощным абсорбентом энергии. И вы знаете, в славянской, в кельтской и многих других традициях яйца использовались для очищения человека и его окружения от негативных влияний. Итак, перед проведением этой практики вам главное подготовиться морально и физически, потому что эта практика все-таки требует спокойного и сосредоточенного состояния ума. Вы ее можете проводить в любое время, в любой день. Главное, чтобы вот морально вы почувствовали, что да, пора это сделать. Итак, для проведения этой практики вам понадобится 3 свежих яйца. Надо спокойное место, где вас никто не будет не тревожить, не беспокоить. Ну и легкая ваша одежда, не стесняющая движений. Прежде чем начинать эту практику, вам понадобится, как мы уже сказали ранее, 3 яйца, и вам нужно их промыть под проточной водой, представляя, как смывается вся негативная энергия. Далее сядьте в удобное положение, закройте глаза и сделайте несколько глубоких вдохов и выдохов. И представьте, что вы окружены светом и теплом, что вы чувствуете спокойствие и умиротворение.
Далее возьмите первое яйцо, держите яйцо в руке и мысленно попросите его помочь вам избавиться от болей и негативной энергии. Далее начинайте аккуратно катать яйцо по тем местам на ногах, где вы действительно чувствуете боль. Главное делать это медленно, плавно, прикасаясь ко всей поверхности ноги. При катании яйца произносите следующие слова не менее 9 раз на каждое яйцо. Слова будут следующие. Яйцо, яйцо, боль, забери, негатив и тяжесть уйти повели. Светом чистым все замени, пусть здоровье ко мне вернется, пусть боли меня покинут. И вот эти слова нужно говорить с искренностью и верой, представляя, как боль и негатив уходят в яйцо. Вот эту практику вам нужно повторить и с 2 оставшимися яйцами, катая их по ногам и читая магические слова по 9 раз на каждое яйцо. Здесь очень важно уделить внимание всем проблемным зонам на ногах. Это очень важно. После того, как вы провели эту практику, соберите яйца, не надо их не разбивать, ничего, и нужно отнести как можно подальше от дома. Это может быть лес, это может быть поле, это может быть любое другое удаленное место. И закопайте вот эти яйца в землю, представляя, как вся негативная энергия, как ваша боль остаются там, нейтрализуясь и возвращаясь в природу. Вот такая простая практика, обязательно ее попробуйте. Если вы видите, за первый раз у вас никаких изменений не произошло, то повторяйте, можете повторять чуть ли не каждый день. Но помните о том, что яйца должны быть настоящие. Что значит настоящие? Они должны быть от курочки, которая не находится на ферме, не находится на птицеферме, а вот в селе, где она знает, что такое условно свобода, где она может пощипать травку, то есть у нее нет вот этих химозы всевозможные и так далее, и так далее. Это очень важно. Помните о том, что эту практику нужно делать несколько хотя бы раз, чтобы увидеть первые результаты. Почему? Потому что вы это все запустили, и теперь нужно это решить, эту ситуацию. Кстати, бывает так, что если человек правильно все сделал, уже с первого раза видны при этом результат не просто так, знаете, на 10%, а на все 90%. Но здесь все, опять же, зависит только от вас. Ну и, друзья, третья практика, которой мы сегодня с вами хотим поделиться, это о том, как защитить себя от сглаза. Вы знаете о том, что сглаз – это негативная энергия, направленная на человека через недобрый взгляд или мысль. Это может проявляться в различных формах, да, это может быть внезапное ухудшение здоровья, неудачи, упадок сил, а также изменения во внешности, такие как какие-то высыпания, усталый вид и прочие неприятности. Какие же признаки сглаза? Ну, во-первых, это внезапное ухудшение здоровья без на то видимых причин. Частые неудачи и неприятности. Далее, постоянное чувство усталости, апатии, ничего не хочется. Кстати, могут возникать и проблемы с кожей, с волосами или даже внешностью. И здесь очень важно, чтобы вы никогда не подцепили никакой сглаз, никакую порчу. Вам нужно изо дня в день, особенно если вы работаете в коллективе, в террариуме, где каждый норовит как друг другу сделать больно, неприятно и так далее, вы должны делать следующую практику. Перед тем, как выходить из дома, вам нужно перекреститься и сказать защитные слова. Почему именно перекреститься? Вы знаете, это мощный жест, который символизирует защиту и благословение. Да, он используется в христианской традиции, но также он находит свое место и в других культурных практиках. И поэтому главное эту практику вам совершать правильно, с верой и, конечно же, каждый день перед выходом из дома. Итак, как мы ее правильно должны провести? Вы перед тем, как остановиться у двери, когда вы собираетесь уже выходить из дома или из квартиры, соберите свои мысли и сосредоточьтесь на позитиве. Далее перекреститесь, сделайте знак креста, касаясь сначала лба, затем груди, правого и левого плеча. Далее скажите такие слова: «Господи, огради меня от зла своей силой и могуществом. Пусть завистливый взгляд меня не коснется, пусть зло обойдет меня стороной. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь».
И вы обязательно, после того, как будете выходить из дома, вы обязательно почувствуете защиту и уверенность в том, что вы защищены от любых негативных воздействий. Обязательно попробуйте эту практику. Обращаем еще ваше внимание, что мы в описании к этому видео оставим слова практики, но большая просьба это переписать и использовать в своей жизни, потому что почему-то очень часто многие даже думают: ой, я запомню, но тут такие же простые слова. А потом проходит период времени, человек забывает и не может вспомнить. Поэтому, если вы смотрите это видео, знаете, это неспроста. Это значит вам подсказка о том, что вы должны в самое ближайшее время провести хотя бы одну практику. Какую именно, на интуитивном уровне обязательно это прочувствуйте. Друзья, вот такой важной ценной информацией мы сегодня с вами хотели поделиться. Прямо сейчас ставьте лайк этому видео, поддержите наш канал, поддержите нас, обязательно подписывайтесь на наш канал. Но прямо сейчас на экране, друзья, вы видите два всплывающих окна. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Друзья, всех вам мыслимых и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.